На границе между Италией, это еще Италия, и буквально за вот этой деревушкой будет снова Словения, километров 20, а там дальше по маршруту Хорватия должна быть. В крайнем итальянском поселке ехали в такой поселочек перед границей. Храм красивый, пейзажи красивые, а нам пхать велосипеды вот туда, в гору. She's wearing a long dress tonight. I don't know what's hiding inside. And I know they say that less is more. But I want to love her so. Amore, amore, gitana. Amore, gitana. Amore, gitana. Canta Copacabana. Con mi guitarra. Con mi guitarra. Amore, amore, gitana. Amore, gitana. Amore, gitana. You know you're my... Я же в Словении. А доня моя ще залишилась в Італії. Да. Якась душа взяла, заклеїла Італію. Ось вона, Словенія. Дося ще в Італії. Я не хочу. Рука, да. Мені не подобається. Ну давайте, рукопожаття між двома країнами. Ось на кордоні. Ось вона, Італія. Посмотрите, какая красотень и какая громадная работа для того, чтобы эту дорогу высверлить. Мало того, что надо проложить, так еще вот эти все скалы, они же так не от природы. Их с помощью каких-то машин выдалбливали. А сверху мост. Едешь ты, едешь, и тут внезапно та-та-та-та! Черепашки! И при том такие активные. Кто-то выгуливает черепашек.